так сложилось, что Астов делал стальные печи. Это продиктовано тем, что сталь лучше чугуна как материал для печей? Или все-таки есть какие-то планы в дальнейшем запустить линейку чугунных печей? Что касается чугунных печей, у нас есть в планах запустить еще одно производство. То есть мы этим сейчас занимаемся, осваиваем технологии литья. И в ближайшее время уже у нас появятся первые вначале комбинированные печи, в которых будут использоваться и чугунные детали, и стальные, а в дальнейшем и полностью чугунные модели чугунных печей. Так что следите внимательно за новинками. Если кто-то думает, что чугун есть чугун и лучше чугуна ничего не придумано, Astov скоро выпустит новую линейку печей.